пила House Garden. Вроде бы крутое название, но на самом деле обычный Китай. Здесь не было искры, не заводилась она. Как бы где-то хватало, но не хотела заводиться. Уменьшив зазор на 0,20, она завелась. Потому что промерял сопротивление. Оно есть, обрыва нет нигде. Здесь провод целый, нигде не дотрагивался до корпуса. Я просто уменьшил зазор и все. Вот такие бывают проблемы. Если кому понравилось, поделитесь со своими друзьями. До следующих видео.